Приветик всем. Маленький такой раскладик. Стучит, гремит, на пороге стоит. Посмотрим, что стучит, что гремит, что на пороге стоит. Что ожидаем в ближайшие дни? В ближайшие 3-5 дней. Так. Стучит, гремит, на пороге стоит. Стучит. Двойка жезлов. Карта выбора. В данный момент у вас стучит выбор какой-то в жизни. Нужно будет сделать правильный выбор. В глубине души вы знаете свой выбор. Вот. Так что здесь у вас будет ситуация такая, что вы будете... Ум говорит одно, душа говорит другое. Но вы как бы победит в данном случае душа. Сделаете правильный выбор. Вот, в общем, в данный момент стучит вам в жизнь стучит какой-то выбор. Но вы знаете сами, какой у вас выбор на данный момент. Стучит, гремит. Гремит. Четверка пентаклей. Гремит, денежки гремят. Или работа гремит новая, или доход какой-то левый, как говорится. Возможно, внеплановая работа. Возможно, вам предложат, я извиняюсь, новый какой-то там доход или подзаработать. Вот. И еще может греметь на порозе. В данный момент нехорошая такая, да, ситуация у нас. Вот. Могут забрать вас куда-то мужчины, аккуратненько может забрать, потому что здесь выпадают большие деньги. Четверка пентаклей — это карта собственника, карта денежного мужчины. Это мужчина сидит на деньгах. Значит, смотрите, гремит к вам неожиданно какая-то большая сумма. Так, стучит, гремит, на пороге стоит. Что на пороге стоит? Мир, старший аркан мир. Это у нас большие возможности. Это завершение одного этапа в жизни, начало второго этапа в жизни. Вот. Мир — это еще расстояние. Расстояние от семьи, расстояние от дома, расстояние — это выезд. Вот. Я ж вам говорю, стучит, гремит и на пороге стоит. Скорее всего, что это будут большие деньги от того, что вы будете на выезде далеко от семьи. Это для мужчин. Чтобы вы знали, девочки, что у вас на пороге. Жены, мамы. Вот. Всем желаю удачи, всем желаю успеха. В принципе, я вам хочу сказать, карты хорошие. И мир еще говорит, это большие перемены в жизни. Сулят очень большие перемены. Ждите больших перемен на пороге. Пока-пока.